Здравствуйте, у меня для вас песня. Я вам песню хочу сыграть. Я наглажу рубашку, сорву тебе цветов. Это будут ромашки из белых лепестков. Ты решишь мне домашку, все повторится вновь. Вот такая малолетняя любовь. Нарара. Какая ваша оценка? О, так много, спасибо. Мне так еще много никто не ставил, кстати. Что говорите? А, телеграм-канал, да, у меня есть телеграм-канал Рома Громов, можете подписаться.